Добрый день, дорогие друзья. Сегодня мы ремонтировали кардан. Как он называется? Джип Компас. Джип Компас. Дело в том, что там посередине шрус, а по краям маленькие крестовинки, зараза. 22. Не могли на 24 сделать. Компас это американец, да? Да. Ну, экономят, но зато качественные крестовины поставили. Мы поставили тоже качественные очень, иновские. Вот. И там даже масленки у них есть. Большая редкость. Вон, видишь? Вот. Да, Все, так что налично. будет работать, если смазывать, когда будет грязь. Все, счастливого пути. Спасибо.